Слушай, а спой что-нибудь на прощание. А я как раз и запишу, а? Ну, где он тут? У меня и местечко тут есть в конце. По-нашему мы выпили немного. Ну какие же с утра песни? Как какие? Проснись и пой. Во! Слушай, сделай вот эту, которую вчера мне пел. Про свою зарплату. Клевая вещь. Давай, а? Ну давай. Ну давай. Инженер, на сотни рублей и больше я не получу. Мне 25, и я до сих пор не знаю, чего хочу. И мне кажется, нет никаких оснований гордиться своей судьбой. Но если б я мог выбирать себя, я снова бы стал собой. Мне 25. И 10 из них я пою, не зная о чем. И мне так сложно бояться той, что стоит за левым плечом. И пускай мои слова неясны, в этом мало моей вины. Но что-то той, что стоит за плечом, перед нею мы все равны. Может статься, что завтра стрелки часов начнут вращаться назад, и тот, кого с плачем снимали с креста, окажется вновь распят. И нежные губы станут опять искать своего Христа. Но я пел, что пел, и хотя бы в том совесть моя чиста. Ну я понесся, старик. Счастливо!